Эй, самолет, ты рад? Чем могу помочь, мистер Макевич? А почему орешки не на серебряном блюдечке? Мы заказали напитки. Нам их не принесли. Извините, я просто на расход. Ну и ладно. А куда делась твоя туловище? Меня ж поплатило. Можно попросить тебя удалиться? Будь любезен. Куда подевалось старое доброе классовое неравенство? Это мода на демократию скоро пройдет. Прибой уже перестал гореть. Пристегнись. Не хотелось бы портить тебе праздник, Зуба, но кое-кого тут интересует, когда ты изгонишь своего сына. О чем это ты толкуешь, Макука? Да мелочи, ей-богу. Судья, мол, Алаки не проходил обряд инициации, бла-бла-бла, так что вроде бы место. Приступаем к операции «Ловушка для туристов». Отличное название. Мне нравится. К тому же с глубоким подтекстом. Вы просто подхалимы. Что это еще за танцы, хлопцы? Только без паники. Он так вертелся во сне, что подобра голова там была. Это мое. У тебя были прелестные лапы. Такие маленькие лапочки. Ты оставил этот след в последний день.
で、おじゅが大人ですね。はい。リプレイスチャンТём, но вы же там как дети. Оставить здесь, оставить здесь. Смотри, вот так вот. Смотри, вот Артём Ребята, первый Это сторожевые стоят рядом. Ты не мог бы убрать? ようこそ立山においでいただきましてありがとうございます。Добро пожаловать в город Татаяма. 心より尊敬いたします。立山市長の金丸です。 Господин Канамара. はい。 А это подарок, так сказать, небольшие презенты. Просим передать, да? Передаю. Распределяем. バイバイ。いいことがハッピーな歓迎、ウェルカムというものです。中にですね、その中にアルバムがあれば。これは立山のアルバムです。1年間のアルバム。ちょっとロシア語はないんですね。日本語と英語。それから、今日は花火大会。花火、今日は最高の天気です。はい、最高の花火が見られます。はい、それからここの施設から渚の駅っていう施設です。パンフレットが入ってます。それからここがマスコットキャラクター脱平と言います。脱平。Девушки, это мисс города Татаяма. Добро пожаловать в город Татаяма. Пойдем.
Лукаку, большое знание. Ясно. Красиво. Опа. Ничего себе. Смотри, смотри. Красиво. Дело в твоем любимом стиле. Начинался. Слушайте, он с каждым разом ближе идет, да? Вон, смотрите, он на воду бросает их. Он на воду бросает. Вот это я первый раз видел вообще. Вон он плывет.そうですね。やっぱりなんと。
хочу. А, Дима, ты холодный. Порохом запахло. Чувствуете? Ух ты. Вот так. Средний самолет, 8 августа пассажиры. 2012 года. Смотрите, самолет на посадку заходит, да? Как классный, наверное. Спасибо. Вот они перечисляют спонсоров, так сказать, да? И в числе спонсоров сейчас я услышал, прозвучали Починко. Знаете Починко? Залы игровых автоматов. Вперед? Ага. Это да. Вау. Да. Вау. Так, раз, два, три, четыре, пять. 3, 4. Вот еще. Еще 3. Видела? Вот это супер. Они падают прям в воду. Браво! Прям осколки. Они взрываются, Аня. О, классно, смотри. Жуйка.
Жать? Интересно летает, да? Как светлячки.